you Родиний депутат України Семен Семенченко, його сна програми Ченівці сьогодні. Вітаю вас. В нашій студії. Доброго дня. Сьогодні ви знаєте, що на сходах нашої Чернівецької ОДА активісти вимагали і протестували проти бездіяльності влади. Вимагали насамперед це бути нарешті пильними і щось робити з тим, що незаконно вивозять наші ліси. Чому в деяких областях можуть нарешті очільники краю відкрити на це очі і зрозуміти, що це величезна проблема? А в нас чомусь влада бездіяльна. Ви також були на акції протесту. Я знаю, що наперед ви, можливо, десь і побоювалися, що пройдуть тітушки і будуть завдавати певної шкоди. Так? Але цього не трапилось. так? Вдалося якось цього уникнути. По самой акції. Значить, інформацію отримали от активістів, що в розмові з заступником губернатора було анонсовано появлення контрпротестуючих, якоби состоячих із місцевих бандитів. І отдельных представителей лесников, которые не хотят изменения этой системы, я обратился и в МВС, обратился к губернатору, общался вчера с народным депутатом от Народного фронта Бурбакой, и удалось, в общем-то, я думаю, путем привлечения к этому общественного внимания договориться о том, что хлопцы это девчата выскажут свои требования без каких-то эксцессов. Я думаю, что лучше в данном ситуации, пометуя опыт Ука... Мукачева, лучше приложить больше усилий, чтобы это предотвратить, чем потом расхлебать последствия. По поводу самой проблемы. Значит, пошли люди уже все этапы юридических э, обращений. Год назад еще есть обращение о вырубке лесов, о машинах, которые ед... едут без бирок, без документов. Эти машины останавливаются, вызывают общественные активисты милицию. Милиция не составляет никаких протоколов. Проходит год, Ничего не изменилось, на них охотятся, избивают активистов. Эти преступления также не расследуются. Что изменилось за этот год? Были обращения в прокуратуру, а после того, когда об этом узнал я об этой ситуации, началось все с составов следственного Кругляком, которые мы останавливали в Луганской области. Они шли к сепаратистам, в том числе на строительство оборонительных сооружений. Мы начали все это разматывать, тем более, что самопомощь несет политическую ответственность за министра АПК, в чьей области находится лесное хозяйство. Керевник лесного хозяйства призначен и ценюком. И вот такой дружной семье мы пытаемся сейчас, привлекая губернатора, навести там порядок. Какие основные проблемы? Кроме нарушения санитарного и экологического законодательства, кроме вырубки незаконных лесов, от чего лысеют горы, идет очень серьезный в Ростов денег которые не доходят до бюджета. Я приведу несколько примеров. От 8 до 12 долларов – это цена за каждый кубометр экспорта леса, которая падает на счета отдельных руководителей лицевой галузи. После Это все примерно собирается в цифры 50-70 миллионов долларов в год. Ну и представьте, как это все орошает каналы с коррупцией, и как эти деньги были бы потребны и в АТО, и ветеранам, и тем же самым пожилым людям. А представьте теперь масштабы всей страны. Кроме того, идет, вот есть, например, делянка, с него должен быть выход деловой древесины один, выходит гораздо меньше, разница куда-то девается. Идет разрешение на вырубку одной делянки, получается вторая. В общем, проблема реально находится в области национальной безопасности и обороны, то есть введения моего комитета, потому что главным вызовом Наша безопасность является коррупцией. И мы прошли уже все этапы. И Ценюк отправил сюда комиссию, которая должна проверить все это. Но я смотрю потом сюжеты, слушаю активистов. По их информации, комиссия прошла алаверды по всем хозяйствам. Постоянно идут информации, что они больше по фуршетам беспокоятся. Всех активистов от себя отмахивают, не хотят от них получать никакой информации. То есть общественный мониторинг абсолютно не проходит. И естественно, люди возмутились. И я хочу сказать, что когда молчат. Правосудие рано или поздно действительно говорят уже народные мстители, потому что доступ к правосудию, доступ к справедливости нельзя закрывать э, постоянно, скажем так. Это все очень чревато. С того часа, когда остальные было на Буковине, но что изменилось, а что взагалее э, Именно в этой отрасли. Изменилось. Мы согласовали с министром АПК перечень требований, который однозначно должен быть внедрен. То есть я приведу там несколько примеров. Все назначения на должности должны проходить сначала с общественным обсуждением. Не просто там заплатили 20 человекам, они залезли в зал и там прокричали кого-то на царство. Нет. Сделать специальный сайт, сделать так, чтобы были правила обсуждения, и людей, которые причастны к коррупции, причастны к предыдущей системе управления, причастны к каким-то кланам, должны отбраковываться. Вообще, на мое видение, должен во главе отрасли стоять человек, даже не лесник. Должен стоять человек несистемный, потому что они практически все повязаны. А вот заступниками у него могут быть специалисты. То есть второе – это система электронных торгов, которая позволяет мониторить нормальные цены. Третье, четвертое, пятое – там порядка 12 пунктов. Министр это согласовал, все это пока на этапе рассмотрения в лесной отрасли. Очень долго все это идет. На месте губернатор он отвечает за согласование назначений. Губернатор может имеет большие рычаги, чтобы запретить у вас вообще, как это делал Москаль. Но и очень хочется, чтобы начала действовать милиция и прокуратура. Что еще изменилось за это время? А выяснил, что это все по всей стране. Мы вскрыли Житомир, мы вскрыли Волынь, мы вскрыли. Я был буквально за три дня до Мукачева, в Мукачево там вся та же самая была история. Поэтому осильное а гнездо мы разгрошили. Что делать мы знаем. Отдельных руководителей убедили, а остальных вот убеждают общественные активисты. Чи, мы знаем, что вышел, так, Александр Фищук, до активистов. Что он сказал? Типа, он звернул вам Я на эту ничего проблему? не понял, что он сказал. Он сказал, что все это происки Путина. Я так понимаю, это основная что это все, этим все керуют люди с досвидом, что это э, раскачивание лодки. Вы знаете, ну, я очень люблю Буковину, но во многих смыслах это милая такая провинция. Потому что сейчас в Киеве над э, словами он агент Путина, люди просто гомерически смеются. Потому что нельзя э, можно обманывать одного человека долго, да. можно обманывать народ там один раз, но нельзя обманывать народ бесконечно. То есть рассказывая и выдавая свои э, какие-то там. Недоработки за происки врагов. Uh -huh. Больше всего лодку раскачивают люди, которые должны нормально ее управлять. Значит, виходить за їхніми словами, за словами чиновників, за словами владників. Типу, Якщо людина не задоволена нічим, вона не має права вийти на мітинг, вона не має права вийти на протест, вона не може голосно, гучно про це розказати, що її непокоїть, тому що вона може зібрати людей, а це буде вигідно комусь там. да, в Москві, вигідно, в Москві, Росії. Вигідно, так, так, вигідно, вигідно. Причому люди можуть вже всю колекцію документів по цьому вопросу. Нельзя сказать, что они сразу пошли что-то кричать, что-то требовать. Вони помагаються пройти весь путь. Не работает система. а нам нужно, чтобы она заработала. Иначе в условиях войны это чревато социальным взрывом. Правда, жахливые там такие звучали слова сегодня на протесте, и, мовляв, что даже за Януковича жилося краще. Вы знаете, может быть, в чем-то они и правы. Прежде всего, потому что, знаете, когда многие руководители отличаются от Януковича только размером шароваров и размером флага, которым они прикрываются, нашего национального украинского флага, то это просто, ну, знаете, противно на это все смотреть. И при Януковиче был больше запас прочности. то воровство, это было воровство людей, которых, в общем -то, по которым никто не питал иллюзий. А сейчас идет война, сейчас это все воспринимается гораздо хуже. Это мародерство, то, что происходит. И это же не только в лесной отрасли. У нас в таможнях, по сути, еще один бюджет страны. Мы сейчас пытаемся добиться от премьер-министра того, чтобы он даже не в управление передал одной британской фирме, а в наблюдение, чтобы она следила за соблюдениями норм. И с этим очень большие проблемы, потому что на кону очень большие деньги. Поэтому, честно, вот самопомощь уже задумывается над тем, есть ли у нас еще варианты внутри коалиции добиться чего-то. Или стоит уже, собственно, выходить и четко об этом заявлять, что мы против имитации реформ, мы против имитации борьбы с коррупцией, против мародерства. Вот сейчас советуемся с избирателями, с нашими активистами. В принципе, всю вторую часть дня я этим и занимался. Як ви відреагували на заяву Мочанова, який розказав, що, мовляв, Арсеній Яценюк і святкував свій перший мільярд зароблений на війні? Знаєте, я е, привик обсуждати питання, які ну, как бы точно знаю. Я думаю, что, естественно, у всей этой коррупционной цепочки где-то есть голова, иначе бы она не работала. Я знаю, что при желании Арсения Яценюка и Арсена Ваков и другие наши руководители очень быстро бы все это прекратили, если было действительно желание. А миллиард, или ну, миллион, честно говоря, меня не волнует. Меня волнует больше то, что у нас не работает система правосудия, не работают правоохранительные органы, имитация идет борьбы с коррупцией, ну и, естественно, все эти денежные средства у кого-то остаются. Меня больше волнует даже не это, а реакция людей, которые сейчас держат фронт на Востоке, то есть мало того, что они подпадают под обстрелы, минометные, там снаряды на них падают. Сегодня вот троих бойцов Донбасса ранили. Э, Сопина, они ставят вопрос, а для чего мы это делаем? Ну ладно, невозумительная борьба за мир. Так мы еще приезжаем домой и смотрим, что ничего не изменилось. Так мы, получается, работаем на обогащение премьер-министра, президента и других керевников державы. И вот это очень опасно, потому что ну, понятно, что у этих людей может рано или поздно закончиться терпение. И точно так же, как появились добровольцы, когда армия не могла защитить страну, как появились волонтеры, когда не могло Минобороны накормить армию. Сейчас, когда нет доступа к правосудию, у нас кто появится? Появление кого ожидают все эти люди? То есть я боюсь, что эти миллиарды просто потом не спасут. Поэтому нам нужно, чтобы заработали государственные механизмы. И поэтому мы прилагаем все усилия, чтобы достучаться до наших партнеров, до коалиции, достучаться до местной власти. Я был бы очень рад, чтобы губернатор перешел от этих невразумительных заявлений об агентах Путина к реальным действиям. Мы готовы. Но конкретных каких-то ответов вы не почули взагали? То есть, да, я обратил внимание, я действительно сделаю так же, как Москаль, или еще что-то такое? Нет, он сказал, что Москаль поступил неправильно. Он сказал, что э, те люди, которые... На, несмотря на то, что закон об очищении власти требует их увольнения, они тут находятся, потому что он не может ничего сделать, это опытные специалисты. И он сказал, что работает комиссия, комиссия во всем разберется. На вопрос, а когда мы можем получить доступ к материалам комиссии угу. к админа? мы же местные жители, мы сами проехали следом, след, следом за этой комиссией, собрали данные, возьмите наши данные. Он сказал, что это координирует местную УВД, Фух, я сегодня видел одного из руководителей, о, не, не знаю, кто это, но он мне напомнил серийного маньяка, если честно, по своему э, настроению и блеску глаз. Может быть, это немножечко личное, но мне хотелось бы, чтобы эти люди свою энергию все-таки тратили на борьбу с коррупцией. Потому что то, что я видел в Мукачево, там милиция была одной из сторон конфликта. То есть она выступала реально на стороне, насколько я помню, Ланье в данном случае. Mm -hmm к сожалению. Там, как сейчас так вот все обговорят, это поява новой патрульной полиции. Ваша думка? Моя мысль, что это одно из некоторых исключений в том правиле, что система не реформируется. Откуда оно взялось? Я думаю, что здесь поработала США. То есть у нее был такой определенный десант в три точки. Одесса – это Саакашвили, Экос Гуладзе – это МВС, и это была у нас прокуратура, где у нас Сакваралидзе. Разговоры с нашими руководителями, с президентом, с премьером происходят примерно так. Ребята, мы уже поняли, что вы просто с коррупцией не будете, потому что вы сами ее возглавляете, по большому счету. Давайте так, мы вам даем кредиты, вы миритесь с Путиным, думаю, что может быть даже за счет того, что вот эти вот эти, вот, вот эти уступки делаете. А мы проследим за тем, чтобы это не заходило слишком далеко. То есть по имеющейся у нас информации подобные беседы имеют место. И поэтому, когда говорят, мы поставим опытных людей, чтобы бороться в коррупции в тех точках, где можно ее победить, наша власть отказать не может. Но что происходит? Сакварлидзе начал скрывать преступления, появились бриллиантовые прокуроры и начались попытки задавить его. У Лекис Гуладзе ситуация немножко лучше. А это сама история с патрульной полицией, великолепная пиар-схема, когда вместо э, этих самых вместо киборгов, которые сейчас пока у нас нету, нам дали терминаторов. То есть люди, которые похожи вот на этих хороших, красивых полицейских. Исключительно позитивный вопрос. Я думаю, что это было запущено как пиар-схема, но схема начала жить своей жизнью, угу. потому что люди попались неравнодушные, думающие. Угу. Многие задавали себе вопрос, а за что нам идти сейчас воевать, если мы не доверяем им руководству, мы не видим, ради чего все это происходит, но они замечательно пошли охранять порядок в своих городах. І це показатель того, що яка б бы не була мощна система, любой росток, попавши в тріщину, дає хорошу поросу. Я надеюсь, таких проектів буде становитися більше. певно виходить так, що зараз, якщо говорити про реформування країни і про проведення реформ в нашій державі, це єдина на яку видно наочно так. Плюс реформа віщового забезпечення в армії. Хотя я недавно совсем писал запрос, ту же Национальную гвардию выяснилось, что когда мы прошлым летом штурмовали для сейчас попасную, у нас гвардия закупала топливо по ценам оптовым в сотни тонн, выше розничных. И мы сейчас разбираемся с этим вопросом. Но по сути да. То есть если не делать даже имитации реформ, то общество очень быстро напомнит перегретый чайник. А здесь получается, многие реформы запускаются для имитации, но они начинают жить своей жизнью и внедряют людям новую надежду. Общество не впадает в ту депрессию, в которой оно могло бы сейчас впасть. Вот. Поэтому, конечно, это очень хорошая реформа, но она не может заменить всех остальных. У нас нет реформы судебной системы, прокуратуры, эта система просто не работает, нет реформы армии. Мы сейчас пытаемся сделать реформу в Министерстве ПК, но и тут нападается, попадается ситуация. Много зависит от губернатора, от керевников управления, которые призначаются к админам, от МВС, от прокуратуры. То есть вот у нас двор и конура. Собака бегает неизвестно где. А собака и должна гонять воров и всех остальных. И у нас тащат все, кто плохо лежит. А плюс еще сосед лезет с востока. И там пытаются как-то у нас наши бедные хлопцы, потому что особо снабжения нету, с этим сопротивляться. Нужно, чтобы заработала система. И я надеюсь, в следующем своем приезду увидеть керевников области не в смятнике, потому что рано или поздно с такими успехами могут там они оказаться, а все-таки за столом переговоров с громадскими активистами, а мы можем обесп... помочь обеспечить связь между депутатами, губернатором, министром, чтобы все-таки не лысели горы, чтобы все-таки наполнялся бюджет. Ну и, знаете, наши дети эти, эти красоты буковинские увидели, может, наши внуки. Також не за горами вже 25 жовтня, день місцевих виборів. Ми знаємо, що ви виступали за відкриті списки. Ну як таких ми до кінця не будемо бачити? Як ви можете зараз оцінити новий закон про місцеві вибори? Він лучше того, що було. Но це абсолютно не тот варіант, за який ми предлагали голосувати. Наш закон, к сожалению, не набрав на рейтинговому голосовании нужное количество голосов, поэтому прийняли. Вот Мы свои списки открыли, мы их вывесили, мы наблюдаем там достаточно много криков и настоящих, и фальшивых. Там у вас там партия регионов туда прошла, там местные бандиты, еще что-то. Мы скрупулезно разбираемся со всеми заявлениями, у нас на сайте есть форма специальная, которую можно заполнить угу. по кандидатам. И вы знаете, в некоторых городах, например, в том же Запорожье, две трети уже заменили состава, потому что это ведь очень тяжело. Есть профессиональные люди, которые лезут во все политические силы. Поэтому мы свои списки открыли. Проверка йде грунтовно, так, наскільки я розумію? Это важливо, так? То есть новые люди, которые будут уже ну, представлять партию вашу, так? Мы берем людей, которым мы не указываем, что делать, но которым мы показываем наши правила и показываем своим примером, что мы сами их придерживаемся. Просто так охоты на ведьм, если кто-то сказал, что что-то плохое не идет. Но если человек был раньше в партии регионов, если он был в исполнительной власти на тех посадах, где неизбежна коррупция, если он был связан с коррупцией, либо имеет какие-то компрометирующие реальные информации по нему, то мы отказываемся. Казум таким в балотуванні. во многих местах ми не йдемо в районні советы, во многих местах ми не йдемо в мери. Ми руководимося тим, що от є така команда на місцях і з неї вже формуємо наші можливості. Ми не стрімімося за все. Нам нужны люди, на яких можна А, також ще одна тема, яку ми не можемо зараз не обговорити. Україна відзначила річницю незалежності. Ми можемо зараз з вами от головні такі аспекти, головні пункти назвати, що ми маємо за рік. Мы получили прежде всего ту прослойку людей, которые могут действительно себя называть патриотами. Ведь патриот ⁇ это не просто человек, который стоит и махает нашим флагом. Патриот по определению ⁇ это человек, который ставит свои интересы ниже интересов государства. Это и волонтеры, это и добровольцы, это многие люди, которые стараются уделять свое там, свободное время, отдавать фронту, отдавать там, э, перемоги. И э, у нас действительно эти люди появились. Это большой плюс. У нас появились э, ростки тех реформ, которые пробиваются, несмотря на все противодействие системы. Это зачаток реформы прокуратуры, это реформа в МВС патрульной службы у нас появилось понимание того, что мы избрали власть, к сожалению, во многих случаях хуже предыдущей. Но это понимание перерастает в то, что нельзя просто на этом останавливаться. Нужно предлагать варианты, нужно выдвигать новых людей, нужно искать и добиваться. То есть самое главное, общество не впало в кому, не впало в депрессию. Очень много уже понятно, что нужно делать и в военной сфере, и в дипломатической, и понятны ошибки, которые нужно исправлять. Но, к сожалению, действительно во многих случаях мы э, эти полтора года потеряли достаточно много времени на это. Э, очень много не сделано из того, что должно было сделано. И это печально. Хотя, э, вы знаете, смотря в глаза тем хлопцам, которые сейчас на Востоке держат фронт, ты понимаешь, что они как раз это и делают, чтобы мы сейчас что-то здесь меняли. Чтобы следующий независ, день независимости действительно показал нам, что мы независимы от коррупции, независимы от вот этого лжи, І зависимо від російської Это нужно можна про це, боріся і поборотися, що Класік сказав. Але найжахливіше те, що ми навчилися вже якось жити з війною. Правда, ви можете пам'ятати та, рік тому, коли в гості заходили до студії, так, експерти, і ми це обговорювали, і всі розуміли, що необхідні нагальні зміни, необхідно робити вже щось, де шукати підтримку, де шукати гроші. Це говорили всі. Настільки це жахливо, так, що там хлопці гинуть. З часом. Ви бачите, що це не тема номер один. Починається знову політика, починаються місцеві вибори. І десь війна прозабувається. Ну це не може бути так, але чомусь і людям тепер здається, що певне, і вже самі керівники держави не так багато уваги приділяють вирішенню конфлікту на сході. Ну хочу сказати, що от така привичка к війні, це була одної з цілей Путіна. І, к жаль, йому в цьому подигрували в тому числі. отдельные наши руководители, которые не принимали нужных решений, начиная от введения военного положения, заканчивая до патриотической пропаганды, до реальной работы Министерства информационной политики. То есть, к сожалению, вот такая да, усталость наблюдается. Вы знаете, это особенность человеческой психики. Но точно так же, когда человек уходит в минус, он точно так же пойдет и в плюс, когда будет видеть, что доверие к власти возвращается. В принципе, это все зависит от нас. Ну, нельзя было от нас чего-то другого ожидать. Мы такие же, как и, там, и древние римляне, и древние греки, как жители США. Со своими особенностями но тоже мы устаем. Тут ничего не поделаешь. Самое главное, что есть прослойка думающих людей, которая всегда понимает, пусть она не эмоциями понимает, там, разумом, что это тема номер один. Потому что если сейчас мы не обеспечим свою независимость, то все эти реформы, их просто негде будет делать. И вот представьте, что есть хлопцы, которые полтора года уже на фронте, которые не уходят на дембель, которые вот видят все, что не меняется дома, но они верят в эту победу. И поэтому я думаю, что они заражают энергией тех людей, которые не готовы опускать руки сейчас. Что до выборов, не, не вам, что справді не чому переселенцы не могут голосовать, это. Ну, я думаю, что э, переселенцы – это такой достаточно непрогнозируемый фактор. От непрогнозимых факторов политикум в основном, старается отстраниться. Поэтому я думаю, от этого все и идет. Э, очень важно, чтобы э, действительно были услышаны все мнения. Я вообще за то, чтобы проводить э, выборы мэра Севастополя, Симферополя, в изгнании Донецка. Почему бы нет? Уехало очень большое количество людей. Главное, чтобы у нас не было второго Чернигова в таких вот технологиях, а он, судя по всему, будет. Поэтому нам нужно быть готовым к тому, что придется все это пресекать и журналистам, и ну а переселенцам что ж желаю выдержки, я тоже переселенец. У меня трое детей, жена, это Донецк, они вспоминают свой детский садик. Та ж сама історія з Кримом. Ну завжди сільдавіші проїзд справедливо. За цю справедливість не доборотися, говорила ката Юлія Тимошенко, абсолютно кстати, Правильно ви зараз проживаєте в Києві, приїхали з Донецька. Якщо так подивитися вперед, ви ж постійно в політиці, ви бачите, що твориться в країні. На ваших очах ідуть корупційні схеми. Ви розумієте, що це все цим всім керують керівники держави. Не так легко це подолати. Ви бачите, що відбувається в країні. В країні ще треба дуже багато чого змінити, щоб стати сильною. Яке майбутнє ви б хотіли для своїх дітей? Ви хотіли, щоб вони росли і працювали в Україні? Ну я скажу чесно, до того як почався майдан, я в 2014 році планував з України виїжджати. місії з дітьми, з сім'єю їхати в Нову Зеландію, шукати... знаете, реализации для детей, как и многие миллионы моих сограждан за пределами Украины. Но попав в гущу событий, увидев, насколько заплачено за нашу независимость, я теперь приложу все, чтобы это у нас было в нашей стране, все было нормально. У меня старший сын идет в школу сейчас, я его отдаю в Киеве в школу, там дальше второй парень, третий. Мне очень хотелось бы, чтобы они могли достигать успеха, в нашей стране, будучи честными и не входя в какие-то сделки со своей совестью. Потому что, вот мы разговаривали с Егором Соболевым, нас моим товарищем, на эту тему, насколько себя не любят те политики и те депутаты, которые человеческую благодарность, человеческое участие меняют на денежные знаки. То есть, когда ты видишь, что те человек просто даже за то, что ты борешься пока там безрезультатно, говорит спасибо, когда ты делаешь там 5-7 человек в течение часа, то ты понимаешь, что это действительно... То признание, которое очень, ну, гораздо важнее, чем деньги. Поэтому я хотел бы, чтобы мы, дети, могли реализоваться в нашей стране, не кривя душой, не вступая в разные схемы, честно, и у них все бы получилось. Как и всем детям моих друзей и э, жителей Украины и остальных. Ну, у моєму розумінні, в моєму уявленні, ви саме та людина, яка ну, в першу чергу, напевно, бореться з корупційними схемами так і з корупцією. Чи можна зараз виправдати лікаря, який отримує тисячу гривень чи тисячу п'ятсот гривень і бере від бабусі, чи від хворої людини, котра до нього приходить, якусь взятку чи якийсь хабар? Знаєте, з якої точки зріння смотрить? Конечно, я помню, вот мы разговаривали с патриархом Филаретом, он говорил, что если власти, которой дан меч, чтобы бороться против сил зла, она его поворачивает против сил добра, этому нужно противодействовать, и каждый человек, кто это делает, получает там Божие благословение и поддержку. И понятно, что человек, который берет взятку, пусть даже это оправдано маленькой зарплатой, он совершает грех. Но просто Каждый человек становится перед выбором, и он должен помнить, что даже там и убийцы получали прощение, там господа, когда они действительно искренне каялись. Я, я, я абсолютно уверен, что наступит тот момент, когда э, достаточно разумно мы сможем сделать вот как вот в полиции Киева сейчас как во, многих случаях в спецподразделениях армии. Хорошую зарплату, сможем подобрать людей, которые пусть совершали ошибки, но они это делали, чтобы кормить семью, это не делали для собственного обогащения. И наступит тот момент, когда люди скажут, да, нам выгодно сейчас жить э, правильно, когда предприниматели увидят, что у них не 70% уходит налоги, а 15%, они скажут, да, мы тогда сделали неправильно, а сейчас мы с удовольствием будем помогать своей стране. То есть я думаю, да. Можно таких людей э, обвинять в чем-то, но знаете, вся система была построена на том, чтобы человек либо выживал, либо уезжал, а выживал он мог только вот таким образом. Поэтому я не осуждаю, я буду предлагать все усилия, чтобы просто помочь им быстрее этого не делать. Дякую вам за розмову. Нагадаю, народный депутат Украины Саман Самаченко был гостем програми «Чинівці сьогодні». Залишайтеся надалі з нами. Побачимось.